Костер сожгли почти с одной спички. Но только спички плохо зажигались. Мы на Канонерском острове в Питере. Рядом с нами Финский залив. И на Канонерском озере к тому же. Варили кашу со свежей капустой, которую набрали на поле в Новгороде. Это слишком лентяи голубцы. И добавили в эту кашу еще Свежий капуст. свежей капусты и мясо, которое я сделала в соли, строганину. Вкусно! Ну как, Сереж, настроение? Все лучше и лучше.